Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах у меня 18:20, и я опять с вами. Ну и что же у нас сегодня по погоде? Сегодня очень и очень жарко. Так как предполагалось, так как писали, так и есть на самом деле. На солнце 42-43 градуса. Так жарко, что я, конечно, сегодня уже не выдержала. Уже включила кондиционер, и в квартире прохладненько и хорошо. На улицу даже и мысли в голове не возникало, чтобы сегодня выйти на улицу. Такая погода, как я поняла, будет аж до вторника, то есть еще несколько дней, а потом немножечко пойдет на спад. Но как завтра я буду, я даже не знаю. Ладно, что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Сегодня, честно скажу, никаких бахов не слышала, хотя балконная дверь закрыта, окна закрыты, потому как кондиционер. Ну, в принципе, я целый день была на кухне, а на кухне приоткрыто окно. Если бы что-то было, то я бы, конечно, слышала. Сирена включается, как обычно, но самое главное, ничего громкого в городе не было. И то хорошо. Вот сейчас слышу, сирена гудит. Даже с закрытыми дверьми ее слышно. Во всем остальном все в городе продолжает работать, транспорт ездит, ну а наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. День у меня сегодня плодотворный. Я много переделала, много наготовила чего. Ну как много? Самое такое основное я приготовила. Сделала голубцы, сделала селедку под шубой. Так что кому привет, эти блюда я сделала. Сделала сегодня окрошку, ну это я для своих, на сегодня, на завтра, на послезавтра. Вечером еще что-нибудь сделаю, то, что можно оставить в холодильнике до завтра. А так, салатики, закусочки, это все буду делать уже завтра. С самого утра, потому как заранее такие блюда не сделаешь. Жарко на кухне, перебежками. Буквально 10-15 минут побуду на кухне и бегом сюда, в зал, где включенный кондиционер. Немножко остыла и опять пошла на кухню. Вот так сегодня целый день и занимаюсь. Вот, голубцы готовы. Конечно, из молодой капусты они такие не совсем беленькие. Здесь получились такие небольшие. Внизу, конечно, побольше размерчик. Делала из 2 капустин. Вкусные. Мне почему-то из молодой капусты голубцы нравятся больше. Не знаю почему. Фарш здесь очень хороший, индюшиный. Я уже брала этот фарш, мне понравился. Прям пахнет мясом. Просто я почему акцентирую внимание на фарше. Сейчас и все мясо, и фарш продаются с каким-то привкусом непонятным, не пропавшего, нет, ну вот какой-то привкус, когда начинаешь готовить, невозможно. А вот этот индюшиный фарш я брала в мясном, который напротив посада по Дворцовой улице бывшей. Замечательный, просто замечательный. В общем, голубцы уже на завтра есть. Готово. Сделала сегодня. Сейчас накрою пленкой и пусть стоит в холодильнике. Сразу же ставлю в холодильник, чтобы она помедленнее пропитывалась. И завтра она будет отличная. Сделала в пластмассовой мисочке для того, чтобы удобнее было перевозить. Конечно, завтра посыплю сверху еще, может, зеленым лучком, укропом. И вот это будут все украшения. Ну, какие украшения, если перевозить еду с собой. Еще я сегодня сделала торт мороженое. Вот такой. Это еще не конечный результат.
Стоит, замораживается в морозильнике, а потом я еще буду его покрывать шоколадом. Очень вкусный тортик, тем более на такую жару самое то. Ну, естественно, я его с собой брать не буду завтра, куда ж, я его и не довезу. Ну, приедем и потом попробуем. Это торт мороженое, называется Баунти. Саму вот эту смесь я попробовала, какая вкусная. Я представляю, когда это будет в виде мороженого. Как-то украшу, сильно там украшать и не нужно. В принципе, делать этот тортик лучше в продолговатой форме, но я решила делать в круглой. Надеюсь, все получится, и рецепт я вам в ближайшее время покажу. Что у нас сегодня на солнце? Смотрите, что делается. 42 градуса на солнце. Просто капец. Пишут, что до понедельника, ну то есть еще в понедельник вот такая жара, потом немного пойдет на спад. Я только что вышла на балкон, чуть не упала. Сейчас покажу вам, сколько на балконе. Именно вот на балконе. Здесь 2 градусника. Один вот такой, пожалуйста, 43,5. И вот такой. Здесь показывает 42. То есть, смотрите, на балконе парилка то же самое, что и на солнце. А здесь закрыты шторы и закрыты окна. Какие тут выживут растения? Представляете? 42-43 градуса на балконе. Это просто... Не знаю, что и сказать. Ну, а в комнате с кондиционером сегодня вот 25 градусов. Это в зале, а кондиционер в спальне. Там еще прохладнее. Ну, я его, конечно, не целый день оставляю включенным. А, наверное, час поработает, я выключаю. И примерно час-два температура держится в квартире нормальная. Вот это только и спасение. А по-другому, если бы я сейчас вышла на улицу, я, наверное, упала там. Сегодня, друзья, хочу приготовить немножко клубничного джема. Покажу вам самый простой рецепт. Это джем с желатином. Потому как я люблю варенье густое, а из клубники оно будет жидкое. Или же его придется долго уваривать, чего я очень не люблю делать. Меня устраивает такое варенье. Может быть, кому-то рецепт этот пригодится. То же самое можно делать с любыми ягодами, не обязательно с клубникой. Полкилограмма клубнички я порезала на 2-4 части. Можно не резать, если она мелкая. Выложила в кастрюльку и добавляю клубники 200 грамм сахара. Также добавляю 1/4 чайной ложки лимонной кислоты. Измельчаю клубнику блендером погружным до однородного состояния. Если вы хотите, чтобы были кусочки клубники, слишком тогда не измельчайте. Несколько нажатий и больше не надо. Ну, я хочу сделать вот такой однородный джем. 12 грамм желатина залила 50 миллилитрами холодной воды. Оставляю минут на 10. Простерилизовала баночку пол-литровую и крышку. Клубнику поставила на средний огонь и довожу ее до кипения. Вот уже начинает кипеть. Пену пока снимать не нужно. После того, как вот это вот пюре закипит, нужно его проварить 3 минуты, постоянно помешивая. Огонь я выключила, собрала пенку всю. Вот она, вкусненькая пеночка. И теперь в горячее это пюре высыпаю желатин. Тщательно все перемешиваю до тех пор, пока желатин растворится в горячем пюре. Выливаю джем в баночку и закручиваю. Банку переворачиваю.
Потом обратно баночку нужно перевернуть, чтобы джем не зажелировался и не осталась вот здесь пустота. Ну что, получилось у меня, друзья, пол-литра джема. Я его закрутила. И вот немножечко осталось. Я его поставила в холодильник, чтобы показать вам, какая консистенция. И хочу предупредить, хранить этот джем можно в кладовке при комнатной температуре, но перед употреблением его нужно поставить в холодильник. А можно сразу поставить в холодильник и хранить там. Так он будет жидкий, естественно. Там находится желатин, в холодильнике джем загустеет. Вот этот у меня уже постоял в холодильнике. И смотрите, какой он получается. Густой, не резиновый. Не обычное просто желе, которое можно там резать, или оно будет слишком густое. Нет, вот, как и положено, замечательный джем. Вот такой я люблю. Взяла маленький кусочек хлеба. Сейчас я сюда джем. Цвет замечательный. Из-за того, что долго не готовился, всего лишь 3 минуты, сохраняются все полезные вещества. Ну, может быть, не все, но большинство. Пробую. Вот такая красота. Какая вкуснятина, друзья. Попробуйте. Рекомендую. Ну, а на сегодня, друзья, все. Новостей никаких нет. В городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Во всяком случае, на данный момент. Всем, конечно же, тишины, всем спокойствия, скорейшего наступления мира, добра, всего самого-самого доброго. Всем до завтра. Пока-пока.